Избранные дьявольского служения, на служение истинному Богу, и крику святых сопричтенны, священномученичек и прионе, моли Христа Бога, избавитеся нам от сети лукавого, и победите мир плоти дьявола, да зовем ти. Радуйся, священномученичи Киприоне, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Ангельские силы, удивившися, как от художества волшебного обратился Иси, богомудрый Киприоне, познанию божественному, покаянием обрел еси ангельское, бесстрастное житие. Мы же обращению твоему, дивящийся вопием ти, таковая. Радуйся обращением твоим ангелов удививы, радуйся их святых возвесели. Радуйся, мудрость свою показавы, радуйся за Христа венец приявы, радуйся, яко тобою беси отгоняются, радуйся, яко тобою вся болезнь исцеляются. Радуйся, священномученичи Киприоне, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Видя Господь, как от лет малых отдан бысь Киприан нечестивыми родители на обучение демонскому служению, восхоте обратите его к себе, да со ангелы и всеми святыми воспевает Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Разум несовершен имея, к вышнему разумению усердно трудился си святый Киприоне, изучая демонские лжехитрости, но познав слабость бесовскую, яко ти боятся Христа, обратился си к познанию Бога истинного, тем же оботя величаем. Радуйся хитрости демонские пребобеди, радуйся прелесть служения Его обличивы. Радуйся, змея лукавого посрамивы. Радуйся, христиан прославивы. Радуйся, мудрых мира сего мудрейший. Радуйся, разумных разумнейший, радуйся, священномученичи Киприоне, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Сила Вышнего просвети он твой блаженный Киприоне, егда, не успевши вчера действия против Иустины, беси рекоши тебе, мы боимся и трепещем силы креста, им же отгоняет нас дева Иустина. Ты же отвещал, еси,
вы креста боитеся, но распятый на кресте сильней креста есть. Сего ради пришелось и в храм Господень, пейте со всеми верными, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имея ум просвещен силою свыше, пришед Киприан к епископу просить крещения, убачи тою, боя всяковарства волхва, подгна его, Киприан же тече в храм Господень, и там о литургии бывшей, внегда диакон возгласи оглашение, изыдите, рече, не изыду из храма, донде же приму крещение, мы же твоему вразумлению, радующийся, воспеваем те, таковою. Радуйся силою свыше просвещенный, радуйся Господом вразумленный, радуйся силу Христа познавый, радуйся демонов от себя отгнавый, радуйся жизнь свою исправивый, радуйся стопы в церковь направивый, радуйся священному ученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Буря помышления держа Киприана, как оприять ему крещение, тем же оба прежде, взяв свои чародейские книги, принеси их на средину града, и там опоже, поя Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Услышав епископ, яко имаше всемудре намерение благое быть и христианин, крестить тя и поставить чтеца во храме, сего ради вопием ти. Радуйся, духа злобы победивый, радуйся, чародейские книги попали. Радуйся, быть и христианин вожилавый, радуйся, святое крещение приявы, радуйся, день и ночь с покаянием Богу взывавы, радуйся, епископом наставленный и чтецом во храме поставленный, радуйся священному ученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Бога тканую одежду святого крещения прияв, Киприане всехвальне, тепле молился си Богу о прощении грехов, прежде совершенных, от всех христиан воспевая Богу, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Видев, епископ, подвиги и труды твои, священномученичи Приане, пост многоночный бдение, коленопреклонение, покаяние, слезы, молитвы и по испытании поставить тебя в диакона,
мы же, благодаряще Бога, восхваляем Тя. Радуйся, подвиги добродетельми украсивися. Радуйся, о прощении грехов моливися. Радуйся, пример исправления показавы. Радуйся, слезные молитвы Господу приносивы. Радуйся, путь ко спасению познавы. Радуйся, пламенную любовь ко Христу явивы. Радуйся, священномученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Образом благочестия христианского, подражая Деве Устине, священномученичи Киприане, воистину христианин совершен явился иси, отклонил бы иси нечестивое учение, крестився и усты своими, и чистым сердцем благодарственно воспевал еси Богу. Аллилуйя! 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 Воссия в сердце Твоем, свет божественного совершенства, Богомудрый Киприане, и достигл еси сана священника, послежде же и епископа, молим Тя, молитвами Твоими просвети наши сердца, тепле молящиеся Тебе. Радуйся, сан епископа посвященный, радуйся на высоту орла вознесенный. Радуйся, граде верху горы стоя. Радуйся, светильниче пред Богом горяй. Радуйся, молитвенниче ко Христу неустанный. Радуйся, учителю Богом дарованный. Радуйся, священномученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Хотя Господь всем спастися, дарова нам сего молитвенника, заступника и целителя от духов злобы поднебесные, умением Бои словесы Твоими богогласие, приводилось и многих покаянию и исправлению греховной жизни, научая всех петь Богу. Аллилуйя! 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 Новый и мудрейший врач показался еси миру, священномученичи Киприане, яко молитвы твои чародейские козни противостати не могут, обе разрушаются и прогоняются, наведение злых человек и лукавых бесов. Мы же, видяще, дарованную Тебе Божию силу, вопием Ти таковою. Радуйся, волшебный козни разрушителю, радуйся, страшным бесом прогонителю, радуйся, от него же духи злобы, я под им исчезаю. Радуйся, тяжко мучимым скоро помогай.
радуйся от бед и скорбей избавляя. Радуйся страданиям, радость обращая. Радуйся священному ученичу Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Странное чудо является притекающим к тебе с верою священномученичу Киприане, ибо данную тебе от Бога благодатью беси изгоняются, мучащие человека, больные же исцеляются, взывающие Богу. Аллилуйя! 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 Всем сердцем возвысивайся к Богу преславнее и всею душею того возлюбивый, имел еси тщание и желание творить волю Его, и яко пастырь добрый не отринул еси ведомя отягощенных, но предстательствующий в молитвах пред Богом, даруй нам исцеление и утешение, сего ради восхваляющий любовь Твою ко Господу, вопием Ти сице. Радуйся всем сердцем Христа возлюбивый, радуйся вся добродетели стяжавы, радуйся недугующим и расслабленным вспоможение, радуйся в скорбях и печалях утешение. Радуйся наветов и искушений от мира плоти и дьявола, находящих прогонителю. Радуйся все болезни душевных и телесных исцелителю. Радуйся священному ученичу Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Все ангельское воинство возвеселись, Отче, видите воина Царя Небесного, непоколебимое с одерзновением проповедующего Христа, егда введен был еси на мечное усечение купи с Иустиною, ты же болезную о ней, да не отречется от Христа, узревши тебя усекнуто, глаголу ей, да усекнут прежде тебя, и преклонивши под меч главы своя, воспеша Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ведь и многовещание не возмогут по достоянию страдания ваше за Христа воспети, яко не убоялися есть прещения лютых, но со светлыми лики предстали есть судилищу Цареву, возвязающий всех верных, глаголоти вам сицевою. Радуйтесь о веры Христовой непоколебимой исповедни. Радуйтесь, Пресвятые Троицы, дерзновение проповедницы. Радуйтесь за Христа души своя положившие. Радуйтесь о мучения лютая, ни во что же винившие. Радуйтесь, яко страдания ваши верными прославляются. Радуйтесь, яко имена ваши в храме Божиих величаются.
радуйся, священномученичи Киприане. Скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Спасти хотя души всех одержимых нечистыми духи, не престая взывать и пресно ко Господу, Киприане богоглагольниче, тебе бододейся, благодать молитесь заны, да помилований и очищений воспоем Богу. Аллилуйя! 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 Стена твердая и крепкая ограда буди нам, священномученичи Киприане, с теплою верою и любовью к тебе прибегающим, ограждаешь и бот враг видимых и невидимых, избавленный тобою прославим тебя, тако. Радуйся, духа злобы смирением победи. Радуйся, огне молитвы, стрелы вражия попаливы. Радуйся от врагов видимых и невидимых стеной и ограждение. Радуйся, православные церкви, преславное украшение. Радуйся, оставленных врачми, предивное поможение. Радуйся, прелюбимое, скорбящим утешение и увеселение. Радуйся, священномученичи Киприане. Скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Святозарные, священобылые, богомудрые, в Церкви Христове, просвещая невещественным светом души верных, молимся Ти, просвети наши грехми омраченные сердца, во же пети Тебе, такого я. Радуйся, трисиянным светом озаренный, радуйся, к сону святы сопричтенный, радуйся, яко светом невещественным души верных просвещаешь. Радуйся, яко заблудших на путь правый наставляешь. Радуйся из рова погибели, яко овча спасителем изъяты. Радуйся, бесов посрамления и человеком радование. Радуйся, священномученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Благодать дана тебе от Бога попирать и силу вражию, и всякое сатанинское нахождение победил бы, если враги твои, и мученическим подвигом запечатлел я веру во Христа. Ныне же, предстоя престолу Царя Славы, молейся, Киприане всеблажение, да избавимся от пленения дьявольского, и воскликнем Богу, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Поющи Твою верность по Бозе и дивные преславные чудеса, величаем и восхваляем Тебя, священномученичи Киприане, приял бы, если от Бога таковую благодать, тем же молим Тебя, егда в час смерти нашей демонское полчища обыдут души наши,
яви нам заступление Твое, да избавление Тобою возовем Тесице. Радуйся от находящих вражьих сил, скорое защищение. Радуйся от всевозможных скорбей, печали и избавления. Радуйся, Христа до конца возлюбивый. Радуйся, душу свою за Него положивый. Радуйся, в крови Отчий омывайся. Радуйся, во дворе Господне вселивайся. Радуйся, священномученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. О, причудный и преславный угодниче Божий, священномученичи Киприане, скорый помощниче всем Тебе прибегающим, прими от нас недостойных хвалебное пение наше. Ей молим Тебя, Святителю, от многообразных недугов исцели, от враг видимых и невидимых заступи, и вечного мучения избавитеся нам, Господа, умоли. Да с Тобою воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, причудный и преславный угодниче Божий, священномученичи Киприане, скорый помощниче всем Тебе прибегающим, прими от нас недостойных хвалебное пение наше. Ей молим Тебя, Святителю, от многообразных недугов исцели, от враг видимых и невидимых заступи, и вечного мучения избавитеся нам, Господа, умоли. Да с Тобою воспеваем. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. О, причудный и преславный угодниче Божий, священномученичи Киприане, скорый помощниче всем Тебе прибегающим, прими от нас недостойных хвалебное пение наше. Ей молим Тебя, Святителю, от многообразных недугов исцели, от враг видимых и невидимых заступи, и вечного мучения избавитеся нам, Господа, умоли. Да с Тобою воспеваем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Ангельские силы удивившися, как от художества волшебного, обратился сей богомудрый Киприане к познанию божественному. Покаянием обрел сей ангельское безстрастное житие. Мы же обращению твоему дивящийся вопием те таковою. Радуйся обращением твоим ангелом удивимым. Радуйся лик святых возвеселимым. Радуйся мудрость свою показавым. Радуйся за Христа венец приявым. Радуйся, яко тобою беси отгоняются. Радуйся, яко тобою вся болезнь исцеляются. Радуйся, священномученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. Избранный от дьявольского служения на служение истинному Богу и крику святых сопрещенный священномученичи Киприане моли Христа Бога, избавитеся нам от сети лукавого, и победите мир плоти дьявола, да зовем ти. Радуйся, священномученичи Киприане, скорый помощниче и молитвенниче о душах наших. И в равом причастник, и престолом наместник апостолом быв, деяние обрел и си Бога духновенья, и видения восход, сего ради слова истины исправляя, и веры ради пострадал идти даже до крови. Священномученичи Киприане, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. От художества волшебного обратився богомудре к познанию божественному, показался еси миру врач мудрейший, исцеление даруя чествующимся Киприане своей устиною. С нею же молися человека любцу владыце, спасти души наша. Священномученичи Киприане, моли Бога о нас. О, святые угодничи Божий, священномученичи Киприане, скорый помощничи и молитвенничи всех тебе прибегающих, прими от нас недостойных хваления сие,
и спроси у Господа Бога, в немощах укрепление, в печалях утешение, и всем вся полезная в жизни нашей, вознеси ко Господу благомощную Твою молитву, да оградит нас от падений греховных, да научит нас истинному покаянию, да избавит нас от пленения дьявольского и всякого действия духов нечистых, и укротит обидящих нас. Будь нам крепкий поборник на все враги видимые и невидимые, подашь нам терпение в искушениях и в час кончины наши, яви нам заступление от истязателей на воздушных мытарствиях, да водиме тобою, достигнем горнего Иерусалима, и сподобимся в небеснем царстве, со всеми святыми славите и воспевайте Пресвятое имя Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Святую память свою, ты.